Жиры. Жиры. Жир. Okay, so I need some. Can I have 2 volunteers? Нам нужно 2 добровольца. Team, or 1 at least. Say goodbye to my assistant. Прощаемся с hello. ассистентом. Goodbye to this assistant. Hello to this assistant. You take Hi. that one. And this one. Okay. So now I want to know what is the difference between these? А я хотела бы вас спросить, как вы думаете, в чем разница между 2 плакатами? Anyone? Растительные животные. Нет. Кокос. Natural, animal fats and natural fats. Animal? А там нет кокос, то есть. Yes? Okay. Жидкие и твердые. This one does have hair, but it's not an animal. Даже несмотря на то, что у кокоса вы видите шерсть, это все-таки не животное, это все-таки растение. And this guy doesn't grow on trees. А рыбий жир на деревьях у нас не растет. So it's not animal and plant. Поэтому это не животные и растительные. Anything else? Жидкие и твердые. Liquid and solid. Bingo. Butter, this white fat here, and the coconut are all solid at room temperature. Вы абсолютно правы, ведь масло сливочное, жир, допустим, на беконе и масло кокосовое при комнатной температуре приобретают твердое состояние. And on this one, we only have liquid oils. They're А all на liquid этой at room картинке temperature. только жидкие жиры, которые при комнатной температуре находятся в жидком состоянии. Anything else that you can think А of? можно еще что-то? Какие еще можно различия? Полезные, вредные. Хорошие, плохие. Good and bad. Good and bad. Which one is which? А какой хороший, какой плохой? Одни преломляются, Good. другие не преломляются. Very good. Good and bad. Why are they good? А почему они хорошие? Одни преломляются, другие Что не значит преломляются. преломляются? При температуре свечи. Вот, насыщенный, ненасыщенный. Saturated and non-saturated. Gold star. Wow. Thank you. Звездочку получается. All right. So what does that mean then? Saturated, Что unsaturated. значит насыщенный и ненасыщенный? Все эти, Okay, I'll tell you. Я расскажу вам. атомы углерода связаны, получается. Все его звенья связаны. Значит, нарисую как раз. So all the different types of fat consist of fatty acids. Разумеется, все типы жиров состоят из жирных молекул. There are lots of different fatty acids. Есть огромное количество разнообразных жирных кислот. But we often draw some of them Мы обычно рисуем некоторые из них like this. таким образом. And that's because we are lazy. Потому что мы ленивые. This zigzag is often used in chemistry. Обычно этот зигзаг используется как пиктограмма в химии. And if we would take our magnifying glass and we would look closer, А если мы возьмем лупу и посмотрим немножечко поближе, we would see that every node here мы увидим, что на каждом узелке consists of находится not osteoclasts this time, не остеокласты в этот раз, but carbon а carbon углеводы. atoms. Атомы углевода. Углероды. Углерода. Так. Carbon atoms are very social. Атомы углерода очень общительные. They like to be surrounded by other things. Нет, им нравится находиться в окружении других. And they don't only have 2 hands, И у них не только 2 ручки, they have 4. у них 4 ручки. Like this. And they don't like when 1 or 2 hands are free, like this. И им не нравится, когда 1 или 2 ручки у них свободные. So they're most happy when they're holding on to something both here and here. Поэтому им нравится, чтобы у каждой руки было что-то связанное. So what they do is, for example, they meet some hydrogen. Например, они встречаются с атомами водорода.
Now this carbon is really happy. Теперь этот углерод очень счастлив. And when two carbons or more carbons meet each other, А когда 2 или 3 углерода встречаются, they hold on to each other. они держатся друг за друга. See? Видите? So I'm just lazy. Поэтому я просто ленивая. But then this carbon has 3 more hands, right? При этом у этого углерода осталось еще 3 руки, так ведь? And this carbon has 2 more, А у этого еще 2, and 2 more. и у этого тоже 2. Здесь And 2, so on. а здесь 3. And unless something binds in there, they're not happy. И пока у них нету ничего в руках, если так можно сказать, они несчастливы. Поэтому Then they need a whole group of hydrogen. Поэтому вокруг них целая группа водорода, атомов. And there's one happy family. Целая большая счастливая семья. When every hand is taken, like this, Когда все руки заняты, then the fatty acid is saturated. тогда жирная кислота насыщенная. It is saturated with hydrogen. Она насыщена водородом. But now, do you know the word fika? Вы знаете слово фика? Да. So you know some Swedish. Good. Знаете немножко шведский. All right. So the hydrogen here and the hydrogen here, they go for fika. А потом, допустим, вот этот водород и вот этот водород пошли на фику. Bye-bye. What happens then? Что случается тогда? Ненасыщенный. We have 2 unhappy carbons, У нас 2 несчастных right? углерода. Right? But then this carbon sees that this carbon, Natalia, you have one hand as well. А потом углерод видит, что у другого углерода есть свободная рука. И что они делают? Они... Now we're happy again. Теперь мы снова счастливы. So what happens is these two form another bond. Фактически 2 углерода образуют новую связь. And that's a strong bond. И это очень сильная связь. It's a double bond. Фактически это двойная связь. And because it's strong and it's quite sturdy, Из-за того, что она сильная и плотная, this changes how the whole fatty acid looks. она меняет тот внешний вид всей фактически жирной кислоты. So instead of this, it will look like this. Поэтому вместо зигзага она будет выглядеть уже вот так. See? It gets like a little bend. Видите, небольшой наклон получился. This fatty acid with one double bond Это жирная кислота с одной двойной связью. is called monounsaturated. Называется мононенасыщенная. This saturated. Mono means one. Моно означает один. One unsaturated. One without all those hydrogens. Мононенасыщенная. The polyunsaturated А полиненасыщенная means many. Poly. поли значит много. Then we have something like that. Выглядит она приблизительно, допустим, вот так. So now, this is a lot of chemistry, okay? Я понимаю, что здесь довольно много химии. But why are these solid and these liquid? Но почему вот эти плотные, твердые, а вот эти жидкие? Well, these we said are high in saturated fatty acids, Как right? мы уже сами сказали, это And насыщенные. saturated fatty acids look like this. Насыщенные выглядят именно вот так. They're straight, like this pen. Они прямые фактически, как эта ручка. And therefore they can be densely packed. И поэтому this. их можно очень плотно фактически упаковать в строении. Get a dense structure, Очень плотная структура. and that's why they are solid. И вот почему они плотные, твердые. Until we add some energy, some До heat. тех пор, пока мы не добавим тепла, энергии. We put some butter in the pan. Например, положили сливочное масло в сковородку. What happens? Что случилось? Расплавилось. It got liquid. It becomes liquid, right? Оно стало жидким. But we have to add energy Но to нужно break добавить энергию apart. для того, чтобы these разбить chains. вот эту плотную цепь. What about the oils then? А что тогда насчет масел жидких?
Well, they contain mono and polyunsaturated fatty acids. В них содержатся моно- и полиненасыщенные жирные кислоты. And these ones are much bigger, bulkier. Они больше по размеру, они не лежат так плотно. They take up more space. Они занимают больше места. And they cannot be packed in the same way. И их невозможно уложить в рядочком. Right? So therefore we have the liquid Именно fats. поэтому они находятся в жидком состоянии при комнатной температуре. And you were also saying these are bad and these are good. И вы также говорили, что вот эти твердые плохие, а жидкие хорошие. That's because studies show, many studies over the years, show that saturated fat increases the risk of, among other things, cardiovascular diseases. При этом вы были правы, потому что многие исследования в течение многих лет доказывают, что насыщенные жирные кислоты увеличивают риск сердечно-сосудистых заболеваний. But if we look at, for example, the Eskimos who eat a lot of fat from fish or seals, Например, если мы посмотрим с вами на такой народ, как эскимосы, которые получают большое количество жирных кислот из жира, допустим, тюленей, or we look at people who live around the Mediterranean and consume a lot of olive oil, или мы посмотрим на тех, кто живет в зоне Средиземного моря и употребляет большое количество оливкового масла, we know that they don't have the same problems with cardiovascular мы disease. заметим, что у них нет таких же проблем с сердечно-сосудистой системой, как, допустим, у нас. But do we need any fat? Нам нужны жиры, как вы думаете? Нужны. Yes, we do. Да, конечно. Yes, we do. We actually cannot live without some fat. На самом деле мы с вами не сможем жить без жиров. But when we choose the type of fat we are using, Но когда мы с вами выбираем тот тип жиров, которые мы употребляем, we should try to decrease these нам нужно снизить употребление твердых жиров and instead use these. и вместо этого есть ненасыщенные жирные кислоты, жидкие. Okay? Договорились? Okay. Good. Is it possible to cut down on solid saturated fats? I mean, can you cut out this type of fats from your diet at all? Or you should still eat some? What they've seen, for example, in Eskimos who eat very, very much of omega-3 fatty acids, like 15 grams a day, Что они заметили, опять-таки, исследуя эскимосов, которые едят приблизительно 15 грамм таких жиров, как омега-3, is that they don't have cardiovascular issues, это то, что у них нет проблем сердечно-сосудистых, but they can easily get bleeds. но они очень подвержены кровотечению. They can get, for example, if they hit their head, they fall, they will die of bleeds instead К of примеру, bleeding, если они упадут и ударятся головой, они могут умереть от кровоизлияния. because the omega-3 makes the blood thinner. Потому что, допустим, омега-3 очень сильно разжижает кровь. So we were saying yesterday, I think, we were talking about things in moderation. Поэтому вчера, если вы помните, мы с вами говорили о балансе. In Swedish, we talked about lagom. В Швеции баланс или разумное употребление называется словом лагом. Lagom is not too much and not too little. Лагом это значит, что не стоит переусердствовать и не стоит при этом совсем отказываться. So it's all about moderation. Поэтому здесь с жирами здесь тоже важна умеренность. Не стоит Balance. исключать одно и наоборот сильно налегать на другое. So we can have a little of everything, Поэтому можно себе позволить немножечко того, другого и третьего. but we should never go extreme. Но не стоит бросаться в крайности.